Этот нагрудный знак военнослужащих символизирует число ранений. Золотистая линия говорит о тяжелом, а красная о легком. Ниже под знаком орден Красной Звезды. Он был вручен Саадулу Арсамакову приказом от 22 февраля 1943 года. В боевой операции на Кубани полк, в котором он служил, оказался без боеприпасов. Старшина минометной роты, рискуя жизнью, перебирался по окопам. Ему удалось найти около 500 мин. Солдаты чаще всего медали носили в карманах, завернув в тряпочку, а ордена были всегда на груди. Кто знает, если бы не этот орден Ленина на нагрудном знаке, могло быть и больше. Я почувствовал сильный удар и чуть ли не потерял сознание. И когда он себя потрогал, нигде крови ничего не было, но удар был такой силы, что так без последствий не должно было. Потом сослуживцы сказали, говорят, Саадулла, у тебя что-то, ну, шутя, у тебя что-то упало там, стеклячка, я про это. Гимнастерку, говорит, я снял, говорит, посмотрел, говорит, действительно, удар весь пошел на этот орден. В этом пиджаке ветеран Саадул Арсамаков каждый год принимал участие в праздничных парадах у себя на родине, присутствовал и на главном параде страны в Москве на Красной площади. Теперь, когда его нет в живых, потомки каждый год проносят его последнюю фотографию в акции Бессмертного полка, как будто он вовсе не покидал ряды солдат. С гордостью принес его фотографии на парад, и в прошлом году я участвовал в Магасе. Я горжусь, что у меня есть такая возможность прийти с фотографией отца, участвовать в Бессмертном полку. Саадул Арсамаков родился в 1918 году в селе Базоркино. Поступил в военное училище, но окончить так и не успел. Он был на учениях в Армении, когда началась война. Оттуда Саадула перебросили в Майкоп. Здесь, в боевой операции под названием «Урух», начинается его военный путь. Для командира минометной роты 174-го краснознаменного горно-стрелкового полка 20-й горной стрелковой дивизии самым тяжелым эпизодом войны стали бои под Новороссийском. Их полк был окружен неприятелем, который каждый день сбрасывал листовки с призывами сдаться. Командиры долго совещались. Для спасения нужно было 17 смертников-добровольцев, которые должны были закрыть собой амбразуры и дать возможность остальным уйти на север. Саадул решил лучше умереть так, чем в плену, чтобы не посрамить честь семьи. И вышли добровольцы. Там среди них был отец Газдиев с Базошкиным. И всего где-то 15-16 человек. Они все погибли, кроме отца. Его засыпало землей. В окопе он находился. И случайно, вот, когда уже подкрепление пришло, случайно его нашли. Пуля пробила каску и застряла в черепе. Очнулся Саадул в Адлерском госпитале. Оттуда его комиссовали домой. Через несколько недель, когда его организм достаточно окреп, его прооперировали в Орджоникидзе и, наконец, достали пулю. Но не успел снять повязки, как ветерана отправили в ссылку. В Казахстане Саадул стал инструктором по переселенцам. Старался помогать своим землякам. Работал на мясокомбинате на руководящей должности. При возвращении домой также не сидел без дела. Начал трудиться в карьеру управленника в Доломит, просто не мог без работы. Дома он сидеть не стал, обратно поехал, устроился на работу. В сельстрое он проработал, в 91-м, по-моему, так. Мы его отговорили, хватит тебе работать. И он уволился и начал заниматься домашними. Любил скот держать. Родные вспоминают, Саадул Арсамаков был очень активным. Армейский режим соблюдал во всем даже после войны. Постоянно ограничивал себя в еде, старался вести здоровый образ жизни, пил только кипяченую воду, а по утрам делал зарядку. В свои 87 лет имел артериальное давление 120/80. Ездил за границу, а в аэропорту с ним как-то случился один казус. Звенело у него. Весь свой металл он выложил, часы, ключи, все положил. Пошел дальше опять. И у него спросили: дед, что-то у вас звенит, может, вы что забыли положить, выложить? И он, я, говорит, засмеялся, говорит, и сказал: есть такие вещи, которые я не могу выложить
у меня не получится это. А потом те спросили, а какие? Ну вот, Энт, у меня осколки. У меня осколок Энт, который меня выдает. И тогда они извинились и пропустили его. Несколько раз с войны родителям Саадула приходила похоронка, но он выжил, пережил ссылку в Казахстан, потерю родного дома в Базоркино, воспитал 9 детей и никогда не сдавался. Его не стало в 2007 году. Через несколько месяцев ветеран должен был отпраздновать свой юбилей – 90 лет. Залина Могушкова, Рахман Цуров, Новости 24.